когда над горами сгущался туман, и был камнепад небывалый. Хорошо и родился обрек Зелимхан, гроза всей державы немалой. Волчица шинилась под вести ветров, и рыскал злой барс по обвалам. Мужал Зелимхан в сердце билась волной, в нем месяца народ закипала. И четверти века хватило ему, чтоб в шоке держать всю державу. И кто делал на горцев облаву. Не раз Государственной Думе пришлось решать, что же делать с мутияном. И столько бессонных ночей не спалось царю при живом Зелимхане. На молнии горе блеснула в горах, в тюрьму их с отцом посадили. Больших унижений настала пора, весь род его очернили. Хлебнув горечь жизни, он бурю взмыл и выбрал дорогу обрека. И пыл его сердца уже не остыл на вздыбленном стремени века. Отец, мы не будем здесь долго сидеть, мы стены тюрьмы подкопаем. И вот уж о нем разносится весть, Зелимхан на свободе гуляет. Кровавая бойня на рынке Чечни, и слухи о ней собратили. Тем зверством все были поражены, где 27 горцев убили. На утро друзей Зелимхан всех собрал, состав Гудурмес грозный встретил. Мундиры одетых он с поезда снял и 27 пулей пометил. Хвостиво Вербицкий, смеясь, говорил: ха-ха, обрек у меня уж в кармане. Ну вот он записку его получил, сегодня я буду в Кизляре. Я деньги из банка хочу унести, меня там ты встретить можешь. И если ты хочешь мундир свой спасти, и встречи себе же поможешь. Вино на балу все рекой лилось, но гром прогремел стозвонный. Ограблен в Кизляре действительно банк, с полковника сняли вагоны. Айдадер, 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 дай, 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 айдадер, айдадер, дай, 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 дай. Семья Зелимхана подарит это, обрек посылает прощение. Услышав отказ, тогда Зелимхан понеслись завешал солдатских винтовок служивых. Он метким выстрелом бил по врагам, не дав подойти им к пещере. И только рассвет над землей задрожал, глазам никто не поверил. Казалось, рухнул, убит Зелимхан, и теперь рванули победа. В черкеске бревно лежало, обман, ушел Зелимхан незаметно. Айдадер, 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 ган, айдадер, дай, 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 айдадер, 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 ган, айдадер, дай, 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 дай. И помнит история, случай один, с Шаляпиным встречу героя. Певец своим пением так угодил, до слез Зелимхана расстроил. Для власти он значился не человек, обреком, разбойником звали. Да разве от песни заплачет обрек? Он плакал искренне горько. Предателю пулю в сердце послав, он песни врагов своих встретил. Не знал он, что смерть его рядом посла, но смелости он ей ответил. Как призрак кровавый падал, вставал, врагов своим видом пугая. И ужас и страх на всех нагонял, пули в цель посылая. Молитву шептали неслышно уста, обрек умирал смертью храбрых. Ла илаха илаллах, ла илаха илаллах. Как будто с царизмом бороться устал и в ней не нашел своей правды. Лежит предо мною фото прошлых дней, как редкость весь мир облетела, где сотни солдат, офицеров на ней стоят над расстрелянным телом. Тут каждый стремился засняться скорее, с убитым обреком в знак чести. Багровый диск солнца сквозь тучи горел, и ветер нес горькие вести. Убит Зелимхан, наш любимый герой, скорбите, чеченцы, скорбите. А он худощавый и очень простой, застыл в непомеркшем зените. Нет мужеству горцев пределов в борьбе, и даже один поле воин, когда в твоем сердце дыхание любви, где жизни великой достоин. Как жаль, что это трудное время тревог, когда он вершил свое дело,
народ защитить Зелимхана не смог, но он защищал его смело. Гордитесь войнахой, ведь каждый народ хотел бы иметь Зелимхана. Отец своим сыном продолжит свой род, народ своего великана. Отец своим сыном продолжит свой род, народ своего великана.